важнейших периодов в истории нашей страны является Великая Отечественная война. Долгие кровопролитные 4 года народы Советского Союза отважно защищали рубежи своей родины. Не исключением были и осетины. Одним из самых ярчайших представителей осетинских героев является Иса Александрович Кириев, дважды Герой Советского Союза, Герой Монгольской Народной Республики. О таких людях слагали песни, таких людей ставили в пример для молодого поколения. Сегодня ансамбль Васамонга хочет исполнить миреевскую песню о славном осетинском генерале.